Вітається, це програма Відверта розмова. Її студії сьогодні Олег Скалько, голова громадської організації самооборона Майдану в Черкаській області і голова громадської ради при Черкаській обласній державній адміністрації. Вітаю вас. Добрий день. Олег, скажіть, от сьогодні напередодні 9 травня, всі очікують ну, загрози чи не загрози, що буде далі? А до чого готується ваша організація? Ну, наша організація буде. Uh, Робота совмісна з зараз в місті, починає з 8 числа, вона буде охороняти наше місто так, як її робила це раніше, долучатися до цієї співпраці. Ну, є якісь особливі заходи? Чи ви вважаєте, що все буде так само, як зараз? Ви маєте в виду то, що відбувається в Черкасах, або то, що буде відбуватися в зоні АТО. Я, от... Я маю на увазі, що ніхто насправді не знає, що буде відбуватись. После, или в зоне АТО, или далі пошириться на территорию Украины, или а, ожидается какие-то новые ну, агрессии? Для меня уже давным-давно понятно, что в Украине происходит война, что в Украине нет никакого АТО, потому что антитеррористическая операция, это антитеррористическая операция. Она делается молниеносно, выполняется молниеносно, террористы захватываются, и их действия прекращаются. Сегодня у нас происходят военные действия в стране, у нас идет война целенаправленная, у нас есть враг, о котором не говорят, у нас есть оккупант, который пришел в нашу страну, но о нем почему-то сегодня умалчивают. О нем говорят, ну, знаете, такое впечатление, как будто бы нам одну информацию преподносят как ну, совсем другую. А уже пора ну, смотреть на то, что реально происходит. У нас каждый день практически кто-то погибает каждый день. У нас идет перемирие. Ну, во время перемирия, я так понимаю, если мы говорим о каком-то перемирии, опять же, непонятном для меня перемирии, потому что я не могу понять, с кем мы миримся, захвачена часть нашей территории, непонятными людьми, которые называются на сегодняшний день террористами, и мы с ними о чем-то договариваемся. Или мы сегодня договариваемся с такой державой, как Россия, Тогда ну, идет подмена каких-то информационная подмена. Мы не называем все своим именем то, что есть на самом деле. Если это война, нужно назвать ее войной и начать вести боевые действия. Как бы давно уже говорил о том, что вся страна должна принять решение для себя. Мы должны вытеснить врага со своей территории, показать, что мы вильно, незалежно Украина. І всім це дати поняття, і теж Європі дати понять, що ми вільна і незалежна держава. Скажіть, будь ласка, ви часто буваєте на сході в зоні так названої антитерористичної операції. А що ви бачите там? І от інформаційний вплив, про який ви говорите, що те, що нам показують, це не зовсім так, як є насправді. Що саме не зовсім так? Ну, можете открыть на очки? Мы с вами до этого общались, я вам сказал, как бы вся картинка, которую мы видим, э, она не до конца вся та, которая происходит там, потому что обстрелы происходят постоянно. То, что нам говорят, что якобы там было тихо. Ну, тихо это, ну, если минометы стреляли там ночью один раз, это тихо. В основном, как только уезжает ОБСЕ, будем говорить так, это часов 8-9 вечера, то после этого уже начинаются снова боевые действия. Получается, что та сторона, она владеет всей информацией о том, сколько эти люди находятся, где они будут, и будут ли они там или не будут. И фиксация на сегодняшний день ОБСЕ очень интересна, потому что я вижу обвинения в адрес Украины, но я не вижу обвинений в адрес ДНР и ЛНР. И опять же, мне непонятно, вот я до сих пор не могу никак для себя уяснить, как террористы уезди до БСЕ разграничили какую-то линию, линию разграничили по украинской территории. Ну для меня это как-то непонятно. Это ну, просто непонятные вещи. Я вчера смотрел одну передачу, в которой я четко соглашусь. Я не буду говорить политика, который об этом говорил, чтобы его как бы не рекламировать. Он сказал четко: пока это не перейдет в Женевский формат. Это когда будет Америка, будет Европа, будет Германия, получается, и будет представитель Украины. Если туда придет представитель России, который сегодня должен уже появиться и обозначиться, мы каждый день слышим, колонна 10 танков с территории России зашла под российскими флагами, и у нас нет оккупантов, у нас есть террористы. Ви маєте на увазі, чому світ не реагує на те, що супутники, в принципі, показують всі фото, фото техніки, яка перетинає кордони? Ми е, йдемо ложним путем, думає о тому, що весь мир має нас захистити. Мир, то, що він зробити, зробив. Але ж згідно е, того договору, який ми підписували під час. Е, договорів про те, що ми знімаємо з себе статус держави з ядерною зброєю, вони должны нас захищати, в принципі тому мы ожидаем. Вы сейчас не говорите о договоре, о котором наша страна стала не ядерной державой, отказалась от ядерного оружия. На сегодня заявлено о том, да, что юридически как бы, этот ну, договор не имеет силы. Мы часто о нем говорим, но никто сегодня на него не опирается. Давайте возьмем так. Если я нарушил законодательство, юридически как-то неправильно что-то сделал, обманул всю страну Украина. Есть человек, который в этот момент это делал. Есть люди, которые подписывали этот договор. Им задали вопросы на сегодня, почему сегодня Европа и лично вы, Кто те люди, право которые подписывали... И мы а, задать эти вопросы. Эти вопросы должен на сегодня задавать, я так понимаю, наш президент, наш парламент и все те люди, которые сегодня стоят, как называется, у руля нашей страны. Но уже на сегодня ну, эти вопросы задают и им. А чем занимаются они? Скажите, хлопцы, которые находятся в зоне антитеррористической операции, они могут много анализировать то, что происходит тут? Ну, для них там все намного проще, потому что они видят то, что делает государство для них, и то, что делают для них волонтеры. Если поехать в любую точку, мне кажется, по всему периметру фронта и на передовые. Я не беру где-то удаленные части, там 70 километров от передовой, а именно передовые, и задать один и тот же вопрос, все ответят, если бы не было волонтеров, нас бы уже здесь не было. Для меня лично это выглядит так. Сегодня сосредоточили все силы, никто не ожидал, что люди так будут помогать. Этого не ожидали. Якби не почали допомагати, так люди, ні як как би бы сьогодні закончилася ця війна і де б вони вже були. Олег, ви знаєте, що є ті люди, от в тій частині України, де все, все спокійно, да? які вважають, ну чого вони там воюють? Чого ці хлопці там гинуть? Ну, держава не підтримує, там зливають цю війну, ну є такі думки. От скажіть, чому там ці хлопці стоять? Большая часть, я буду говорить за добровольцев, которые именно добровольцы, те, кому езжу я, часть самообороны, это люди, которые прошли Майдан, и это те люди, которые хотят изменить эту систему и меняют ее, потому что сломать нужно систему. Пока не будет сломлена система, ничего здесь не изменится. И вот эта вот оттяжка, вы все правильно сказали, сегодня большая часть людей, которая внутри у них горела изменение этой страны, они ушли на фронт. И выглядит это сегодня так, знаете, остановили все боевые действия, создали такую иллюзию мира для нас. И давайте вместе сейчас подумаем. Солдат находится на передовой, он не воюет, да, по нему стреляют, он стрелять как будто бы не может. Он находится там, он бездействует. Один день, второй день, третий день, четвертый день. Дальше начинаются пьянки, гулянки. Для чего это делается, я не могу пока понять. Скажите, как бы они там не были, у этом случае? Если бы не было добровольцев, то я думаю, уже бы большая часть населения Украины Скажу украинской мовы, разумело бы, чему вон и там. Тому, если бы оттуда пришли те люди, которые там это захватили и начали все, ну, весь этот беспредел здесь, отбирание имущества, отбирание бизнеса, отбирание домов, ну, вы просто себе представьте, ты всю жизнь жил в доме, ты его построил, да, рассчитывал, что твои дети будут здесь жить, создавал какой-то бизнес для того, чтобы дети этим занимались. У тебя в один момент пришли и это отобрали. Вот на сегодня я слышу заявление, вот э, дайте нам, мы вот здесь вот хотим жить, ну, а вы вот сделайте вот эту черту, друзья, без проблем, вы хотите жить в России, собирайтесь, едьте в Россию, но вы находитесь на территории Украины. Там теж є люди, які люблять Україну. І ми сьогодні придаємо этих людей. Получается, ми своє населення предали в Криму, зараз ми придаємо своє населення, яке в Донецке і в Луганській, тоді далі буде продовження. Скажіть, сьогодні ви активно продовжуєте працювати по волонтерській частині. Ви збираєте допомогу, спорядження. На чим сьогодні працюєте, чим сьогодні вам можуть допомогти? Ну, сегодня это уже более такие крупные проекты, будем так говорить. У нас есть девочки Алена и Ина, они занимаются волонтерской помощью, которую нам предоставляет как бы громада места, там люди, которые долучаются до этой работы. Мы уже более сконцентрированы на более серьезных вещах. Это там покупки тепловизоров, покупки приборов ночного видения, покупки автомобилей покупки квадрокоптеров, покупки беспилотника. Вот на сегодняшний день есть проект, цена, ну, стоимость этого проекта от 15 тысяч долларов до 20. Это покупка автомобиля, покупка беспилотника, к нему полностью всей техники, для того, чтобы этот автомобиль выезжал и мог делать те аэроснимки, которые он может делать для того, чтобы было понятно, где находится враг, какие у него позиции. Да, вообще надо это разведание. Да, но я вам еще скажу больше. На сегодня, чтобы вы понимали, есть армия СОС, с которой мы тесно ну, работаем. Она этим занимается с начала войны. И большая часть аэроразведки тоже была она, ну, дана волонтерами. Об этом мало кто знает, но они очень хорнуют. Тим займаються серйозно на очень серйозному. Куди звертатись для того, щоб вам допомогти? Ну, у нас є сайт самооборони, є штаб самооборони. Дані всі є на Фейсбуці. человек может зайти і увидеть ці дані, написати нам, списатися. Там є телефони штабу. Окрім тих людей, які мають кошти і можуть долучитись до цього дороговартісного проєкту. Люди, у которых не такие замужние возможности. Нужна а, сегодня еще их допомога. Очень много волонтерских организаций в Черкасах. Да, их очень много. Кто-то готовит борщи, кто-то плетет сетки, кто-то еще. На сегодня населению нужно откинуть самое... Ну вот, вот мы с вами разговаривали, вы мне сказали, что люди говорят, зачем нам нужна эта война. Это... Егоїзм його привіли нам за 20 літ. Я вважаю, що війна нам не потрібна, нам потрібен мир, мир, мир. От, але нам все потрібно зробити для цього разом і прикласти зусилля, так? Так. Я вам дуже вдячна за цю відверту розмову. Дякую, шановні та глядачі. Це була програма Відверта розмова. І студії був Олег Скалько. Дякую.